Видите, опять повалил снег, и каждая снежинка похожа на белую пчелку. Бабушка, расскажи, откуда прилетают к нам эти белые пчелы, снежинки? С далекого севера. Оттуда летят к нам через холодное море ледяные ветры, вьюги и туманы. Все они верные слуги снежной королевы. Там стоит ледяной дворец. В этом дворце живет сама снежная королева. Она красивая. Трудно себе представить, как она хороша. Она вся изо льда. Из ослепительного сверкающего льда. И однако живая. Глаза ее сияют, как звезды. Но нет в них тепла. Много чудес в ее холодном дворце. Есть в нем ледяное зеркало. Снежная королева глядит в него и видит все свои владения. Бескрайные снежные поля, скованные льдами моря. Часто по ночам пролетает она по городским улицам и заглядывает в окошки. Вот она! Смотрит на нас. Чего ты боишься? Тут никого нет. Трусишка. А она, ну, снежная королева. Не может ворваться сюда. Пусть только попробует. Я посажу ее на горячую печку, она и растает. На горячую печку. Она и растает. Я заклинаю вас, осколки ледяные. Я заклинаю вас моей волшебной властью. Летите прочь и в диком шуме ветра носитесь над землею и впивайте в глаза, в сердца людишек этих глупых. И тот, кому осколок в глаз вонзится, пусть видит всюду лишь одно дурное. А тот, кому стекло вобьется в сердце, пусть станет злым. Только зло на свете творит всегда. Пусть будет так. Летите! Ой, какая метель! Давай посмотрим. Давай. Не плачь, Герда, не плачь.
меч.